Всем привет, вы на канале Камилка Малинка. И сегодня новое видео, да. И это обзор на мой кошелек. Я думаю, что обзоры я очень часто снимаю, поэтому обзоры я буду снимать реже, потому что я буду чаще снимать, я думаю, влоги, потому что у меня на канале нет ни одного влога, но обязательно будет. А вы знаете, почему я очень редко снимаю влоги и вообще у меня нет влогов? Потому что я боюсь, что мой телефон, новый телефон украдут. Вот, но это ничего, меня не останавливает, поэтому я завтра или послезавтра сниму влог. Да, ребят, я сниму влог либо завтра, либо послезавтра. Обещаю вам. Итак, обзор на мой кошелек. Мне этот кошелек купили недавно. Итак, этот кошелек с котиками. Этот кошелек, этот котик белого цвета с розовым сердечком. Он очень мимимишный, у него круглые глаза и так, мордочка у него черного цвета, лапки у него милые, все хорошо, очень прошито. Это кожа, но она не натуральная, это, типа кожа. Вот, это подшито как кожа, вот. Уже видно то, что это, кожа, но она не натуральная. Я просто не знаю, она натуральная или нет, ребят. Напишите в комментариях, как вы думаете. Итак, вот такой вот котик. Также сзади есть у всех хвостики. Этот котик полосатый, вот видно. А также у него очень миленькие задние лапки и очень миленький хвост. На нем черные полоски, а хвост весь белый, как котик. Вот. Итак, следующий котик это черный котик. У него здесь вот есть розовенькая раскраска, такое пятнышко. У него серая мордочка, уже кошачьи глаза, заметьте. Он видно то, что агрессивный, потому что обычно у таких кошек агрессивных такие вот глаза. У него точно такие же усики, как у других кошек. И очень мимимишные лапки, чисто черного цвета. Сзади, вот, у него еще одно пятнышко видно. Вот его ножки тоже мимишные и хвостик, он немножечко косит. И вот на конце хвостика розовый бубончик. Итак, второй котик розового цвета, как сам кошелек, он точно такого же цвета. Вот, у него он полосатенький, розового цвета, полоски у него малиновые, белая мордочка, круглые глаза. В принципе, он не отличается, как этот котик, разве что цветом. Белые глазки. Вот, точно такие же усики, как у других котиков. И также, лапки у него тоже мимимишные, у них тоже есть полоски. Чуть-чуть неравномерно расположены. Здесь вот у него есть белое сердечко, как у этого котика. Как у этого котика, только у этого котика оно впереди. У этого котика сзади. Оно уже белого цвета. Мимимишные лапки. Обожаю этот кошелек. И малиновый хвост. Он уже больше косит. Он уже похож на держатель зонтика. Вот такой вот кота-зонтик. Вот. Что ж, давайте посмотрим, что в этом кошельке. Я уже положила свои мелкие деньги. Чуть-чуть попозже мне мама даст мою 1000, которую я честно заработала за эти годы, за эти неравномерные годы, месяцы и дни. Мама мне должна положить в кошелечек 1000. 1200 вроде как. Что ж, давайте сначала откроем часть для, не для денег, которые на... смотрите, здесь можно видеть вот эту часть. Давайте откроем сначала ее. Она цепляется на, так скажем, на головке. Вот. Здесь есть места для карточки. Вот еще место для карточки. И еще есть потайной отсек. Он вот здесь вот. Да-да-да, ребятки. Вот здесь вот хранятся мои монетки. Правда, это очень сложно показать, но здесь вот обычно мои монетки. Давайте закроем этот отсек. Тик. Опа. Вот, видите, он закрылся. И давайте откроем отсек на... Я забыла, как называется. На вот такой вот линии. Итак. Вот эта вот штуковина.
розового цвета, черного по краям. И также у него есть золотые, ну просто золотая краска, золотые сжиматели, которые придерживают форму. Вот. Он прицеплен на золотой вот этой вот штучкой. Это такой брелочек, его можно... Да, его, кстати, можно снять. Вот. Давайте откроем. Опа. Итак. Здесь моя мелочь. Вот. Здесь моя мелочь. Вся эта зона в розовом, точнее в малиновом цвете. И вот вы знаете, такие здесь есть даже белые волны. Если вот приглядеться, вот, видите, белые волны. Вот, мне очень нравится. Здесь я буду хранить мои, то есть не мелкие деньги. Мои уже крупные. Ну, это как 200, 500 и 100 и остальные. Такие вот. Итак, давайте закроем. Опа. Ну, вообще не блинкать. Ну, лучше не блинкать, потому что этот кошелек очень-очень мимимишный. Итак, это был весь мой обзор на сегодня. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, на мой канал. Подписывайтесь на канал моей подружки Соня Супер. Подписывайтесь на мой инстаграм Камилочка Love. Всем пока!